Доброе утро, в эфире будильник. Как ваше настроение? У меня все отлично. Давайте не будем медлить и перейдем сразу к делу. Сегодня у нас день фантастики, но фантастика фантастикой, а про безопасность забывать не стоит. И именно поэтому с 9:30 до 10 вам расскажут, как предотвратить возникновение пожара. А сразу после вас ждет игра дня, где вы сможете проверить собственную память. Неплохой такой тест для себя, не так ли? А если вы хотите удивить родителей или младшую сестру или братика, то рекомендую посмотреть с 10:30 до 11:00 видеозанятие, где вам покажут пример использования ременной передачи в часах с маятником. У меня даже появились мысли сделать подобную конструкцию самому. Ну, посмотрим. А наш второй мастер-класс, наверное, больше заинтересует мальчиков, чем девочек, потому что там будут теоретические основы пулевой стрельбы. А вот фантастический мультик «Неизвестная планета» будет интересен абсолютно всем и каждому, без исключения, потому что это действительно интересно. Других аргументов у меня попросту нет. Знаете, у меня к вам возник один очень любопытный вопрос. Сосредоточьтесь, сейчас, соберитесь. Кто смотрел фильм «Лиловый шар»? Я так и думал. Предлагаю исправить этот маленький недочет и посмотреть его вместе в конце нашего удивительного дня. Теперь перейдем к самому сладкому и моему любимому. Поговорим о фантастике. Вы вот знали, что люди могут летать? Правда, не на Земле, а на Титане. И я имею в виду не космические аппараты или вертолеты. Дело в том, что на спутнике Сатурна очень и очень плотная атмосфера. Настолько плотная, что, имея крылья в 1,4 квадратных метров, мы бы могли взлететь с планеты самостоятельно, без двигателей и топлива, как птицы. Теперь поговорим о нашем спутнике. Если ты сложишь лист бумаги в 42 раза, то достигнешь Луны. Да, звучит нереалистично, я понимаю. Во-первых, я вам сейчас все расскажу. Даже не пытайся это сделать, у тебя все равно ничего не получится. А во-вторых, среднее расстояние от Земли до Луны составляет примерно 384 тысячи километра, а средняя толщина листа бумаги равна 0,1 сантиметра. И вот в чем заключается разгадка. Толщина бумаги увеличивается в геометрической прогрессии, постоянно удваивая свою последнюю ценность. То есть, если мы в первый раз сложим лист бумаги, то его ценность, толщина точнее, увеличится в 2 раза. А если мы сложим ее во второй раз, то она увеличит свою толщину в 4 раза. А когда ты сложишь бумагу в 6-й раз, то начальная толщина увеличится уже в 64 раза. К тому времени, когда ты доберешься до 41-й складки, ты покроешь больше половины пути. А дальше ты и сам знаешь, что будет. Большое спасибо за просмотр, всем удачи и пока. Чао.